Что в этой стране могут такую музыку играть. Ну что так обсираться-то? А вон там люди нас дрочат. Перед собой же обсираетесь-то причем. А вот там дрочат люди. Я смотрю, вон там парочка дрочит. Привет, парочка, которая дрочит. Следующая песня называется «Бесконечный стук шагов». Fuck you, и просто you из первого.